Друзі, ми знову до вас повертаємося Це позаефірний діалог. Сьогодні ми поспілкуємося з Світланою Володимирівною Шульц-Клімішиною. Це психолог. Доброго ранку вам! Хочеться з вами поспілкуватися з приводу випускних. Наскільки це стресова ситуація для учнів, для батьків, для вчителів? Ну, лето это э, не только э, время, когда наступают вступительные экзамены. Э, это еще испытание психоэмоционального состояния ребенка. То есть насколько э, стрессово устойчивый этот ребенок. Конечно же, э, зависит многое от того, как и раньше реагировал ребенок на такие изменения. То есть э, окончание школы это действительно очень большое испытание. Это можно ну, ассоциировать это так, что заканчивается какая-то жизнь и начинается новая, как бы, эм... Взрослая жизнь, в которую нужно вступать, которая в большинстве случаев неизвестна, естественно, неизвестность пугает. Если стресс продолжается долгое время, и родители замечают, что вот уже экзамены прошли, а ребенок остается ну, в соответствующем ему состоянии, то есть какие-то симптомы обычно для стресса. Для стресса характерны э, э, высокое потоотделение, головокружение, головные боли, плохой сон нарушение питания, это все может показывать, что ребенок в состоянии стресса, и ему нужна помощь. Но стресс имеет и положительную сторону, потому что при стрессе наш организм учится выявлять проблему, да, реагировать на нее, то есть бороться с какими-то проблемами. Естественно, второе выделяется адреналин, дополнительный, который позволяет преодолевать эти трудности. И если стресс затянулся, нужно искать специалистов, которые могли бы помочь родителям вытянуть ребенка из этого уже посттравматического стрессового расстройства. Как правильно это сделать, чтобы ребенка вывести из стресса спокойно, нормально, не нанесши ни детям, ни батькам дополнительных проблем? За день до экзамена, желательно до 5-6 часов прекратить уже зубрить этот материал, потому что все равно уже накануне уже доказано, что нет смысла просто. Да? Что можно делать? можно пойти прогуляться, можно принять теплую ванну, можно посмотреть хорошую комедию, потому что смех он тоже снижает внутреннее напряжение и уменьшает стресс. Это все, что можно сделать накануне экзамена, на, ну, на следующий день, если экзамен. Родителям. Какие рекомендации родителям? Ну, первое, это, естественно, нужно поддерживать своего ребенка. Говорить, что вы верите в своего ребенка, что он все сможет, да, что они рядом, что они всегда поддержат. И в случае даже его провала, это его жизнь не заканчивается, как родители. Вот себя ведут, так и ребенок или зафиксируется в этом стрессе, да, естественно дальше по жизни непонятно,, да, как он будет преодолевать эти стрессы. или э, родители все сделают, дадут эту поддержку понимание да, и ребенок выйдет в нормальном, в нормальном состоянии, вернется к своему спокойному эмоциональному состоянию и все с ним будет хорошо. Добре, якщо дитина не виходить із стресу, батьки не можуть її вивести, тоді потрібно звертатися до спеціаліста, тобто до вас, яким чином, якими методами спеціалісти можуть вивести школяра з екзамензаменаційного такого стресу. Що делає психолог? Ну, спочатку він діагностує, естественно, да, що відбувається з ребенком, в якому стані, да, і яка допомога йому нужна. Скоріше всього, це будуть. психокоррекционные какие-то методы, да, которые помогут ребенку адаптироваться к новым обстоятельствам его жизни. Эти методы направлены на адаптацию да, к новым каким-то обстоятельствам, которые возникли в жизни ребенка. Если ребенок все-таки склонен к таким... Ну, скажем так он выбивается психоэмоционально да вот при любом стрессе тогда это более глубокая работа это психотерапия да когда ребенок действительно может уже э, при постановке там профессионального врача могут поставить и невроз да если это долго длится и тогда уже ну то есть это все решается на консультациях это все решается по результатам диагностики что нужно какая помощь нужна конкретному ребенку А повертаючись до теми саме випускних так. підготовки до випускного самого випускного балу, да. які тут є підводні камені в плані психіки психології для самої дитини. Це підлітки це 17-18 років. Які є питання, проблеми, які виникають, і що робити батькам і вчителям? Ну, первое, это, конечно же, у девочек, да, они хотят быть самыми красивыми, самыми лучшими, да, они очень могут сомневаться, на самом ли деле платье их очень красивое или прическа самая модная. Тут все зависит, опять же, от близких, да, если они поддерживают девочку, говорят, какая она у них красивая, да, какая у нее прическа красивая, какое у нее платье самое лучшее, какая она у них вообще самая лучшая. Так и к мальчикам, в принципе, это одинаково можно отнести и к мальчикам, и к девочкам. И тогда она точно не будет себя сравнивать с кем-то. Естественно, есть очень много переживаний таких, что ну, расставание. Да? как расставание с одноклассниками, расставание с учителем, расставание со школой. Да? То есть это тоже такие переживания, которые в нашей жизни есть. И вот насколько каждый ребенок может переживать такое расставание, как мы можем справиться с этим расставанием, так мы будем справляться и с расставанием со школой. Ну, Чи можно какую-то до этого подготовить? Конечно, можно. Нужно говорить постоянно со своим ребенком, что объяснять, да, что какой-то процесс в жизни заканчивается. И ты вспомина... ну, вместе с ребенком вот расскажи мне, что самое лучшее было в школе, да? А какой, а какой самый там забавный у вас был случай? То есть нужно в памяти оставить самое лучшее, да, что осталось у ребенка со школы. Сказати, що це у тебе було, це и дальше і далі це да, и і далі буде цікавіше, да, далі буде другое, але теж інтересне, і не менше важное в твоїй житті етап, то є поступлення, далі учба і далі взросле. Як бути дітям? Коли вони обирали кілька схожих професій, але пройшли всюди, як обрати правильно? Ну, Лейс, смотрите, первое ⁇ это нужно ориентироваться на ребенка, действительно, в какой области он проявляет наиболее весомые такие да, знания и способности. То есть нужно ориентироваться обязательно на ребенка. Сами родители ⁇ это не их дети. Да? Если родитель э, думал, что он станет великим математиком, да, потому что он очень хорошо знал математику, то это не означает, что его ребенок тоже. Хочет стать математиком и будет великим математиком. То есть, мы не должны вкладывать в детей да, не сбывшиеся наши мечты. Мы должны прислушиваться к детям и смотреть, да, в какой области он наиболее себя проявляет. Если вы затрудняетесь, да, допустим, определить, в какой области гуманитарной или все-таки более точной науки. Есть профориентация у психологов проходит, да, если вы не знаете да, точно, в, какой области, в какую область может направиться ваш ребенок. Вы должны говорить ребенку о разных профессиях. Да, и профессии как положительные да, вот, стороны этой профессии, так и отрицательные. То есть информировать о тех профессиях, которые он хочет выбрать. И тогда и дать ребенку такую некую свободу. Конечно же, мы должны в этом возрасте немного контролировать да, своих детей, но давать свободу и прислушиваться, что все-таки, вот к чему они больше тянутся, и тогда мы навряд ли ошибемся и навряд ли сделаем своего ребенка несчастным. Часто все-таки иной конфликт, когда дитина хочет одно, с бездибности инши, а батьки вимагають зовсім третього, або Коли на батьків давлять їхні вже батьки, що ваша дитина має бути там, до прикладу, стоматологом, а дитина хоче бути хореографом. Ну, до прикладу, просто як в таку в такому випадку працювати дитині обирати професію, як батькам себе вести, якщо існує такий конфлікт? Ну, Лесь, смотрите, якщо ми так представим себе, що все-таки родители победили, да, в ані взрослые, їх много, да, ребінок один. родители победили, сделали его стоматологом, да, а он так себе учится, потому что ему это не нравится, да, ну, да, у него способности есть, да, у него какие-то задатки даже есть, и он оканчивает эту стоматологию, но это ему не нравится абсолютно. Хотели бы вы к такому доктору попасть потом, когда вы придете, который не любит свою профессию, ненавидит своих, там, я не знаю, пациентов, да, потому что он ненавидит свою работу, по сути. Осознанно, неосознанно, но он не любит эту профессию. Да, он сделал так, как хотели его родители. То есть вы не пойдете к такому стоматологу. А если он хотел быть хореографом, и родители все-таки услышали своего ребенка, перебороли свой эгоизм такой, да, услышали, что он хочет быть все-таки хореографом, у него есть задатки, он там ходил долго на танцы, да, он ходил там, я не знаю, не видя, что у него есть задатки. И э, он стал хорошим хореографом. Конечно же, когда вам нужна, нужна будет постановка да, какого-нибудь танца или. Э, Зазначается вы постановка. Да, да, то к кому вы обратитесь? Конечно же, к этому хореографу, который живет этой профессией, любит ее, да. І ви це бачите і відчуваєте, коли зустрічаєтесь з чоловіком. Ми так з вами повільно підійшли до теми випускників студентів. Да. Тут також є певний стрес, тут вже є більш серйозніші екзамени, це державний екзамен комплексний, а в декого кілька одразу і дипломна робота, і на останньому курсі може бути одразу кілька курсових. Це дуже великий стрес, він набагато більший, ніж стрес школярів, але це також випускники, але в них життя стало не просто. Іншим трошечки, тобто студенти, школяр, вони схожі. Uh -huh. Тут йде перехід у зовсім іншу сферу життя, життєдіяльності навіть. Як так, з таким посниками боротися зі своїм стресом, і які ну, взагалі в цьому випадку говор... виникають проблеми? Лесь, ну ми говоримо вже про взрослих людях, все таки, якщо да? вони психологічно вже взрослі, тоді йому не трудно це все буде пройти, тому що ну. все-таки студенческая жизнь это же очень интересно правда и э, я думаю что если есть ответственность уже да, в этом возрасте тогда э, студенты прекрасно понимают да, что нужно для того, чтобы сдать эти экзамены, или что нужно для того сделать, чтобы сдать эти курсовые. Естественно, если они не берут на себя ответственность, не, не по-взрослому, скажем, подходят к этому всему, конечно же, у них будут проблемы, стрессы, и они будут бегать, гонять в конце, да, и получать еще дополнительный стресс. А если они все-таки понимают, что у них там через год или через полгода у них, Сдачей, и серьезная, да, экзаменов, курсовых, дипломных, да, они заранее готовятся к этому. И, в принципе, никто не отменяет стресс во время дипломных, экзаменов или курсовых. Он есть, но он уже подкреплен где-то внутренне, что я что-то учил, я что-то знаю, и если я буду уверен в себе, да, успокою себя, значит, я пройду, и все будет хорошо. Как себя заспокоить? Вот стоишь ты перед тобою Кафедра. На кафедрі лежить тоненька така витяжка з твоєї курсової, а тут зал, люди, кілька професорів, кілька доцентів, ще там кандидати, ще якісь працівники закладу, що може ректор сидіти, ще запрошені спеціалісти. Нехай 20 людей на тебе дивляться і ось думають: ну зараз ми тебе там завалимо, або ну давай розкажи нам, що робити. І ти собі це розумієш, боїшся цього, але треба розповідати і треба не завалити. Как в этом случае себя заспокоить? Нужно вдохнуть глубоко да, и выдохнуть и сказать, что я сейчас все смогу. Очень мешает вот такая установка: сейчас меня будут валить, а я вот этого профессора знаю, а он сволочь редкая, да, он сейчас мне там точно что-то спросит, чего я не знаю, да. То есть об этом, если это возможно, конечно, нужно забыть. И тогда вы точно почувствуете, что у вас есть сила, что бы вам ни задавали, даже если вы не ответите на этот вопрос, все равно я думаю, что с такой установкой вам будет проще физиологически, психологически сдавать, допустим, курсовую или. там, Добре, цей період ми уявімо, що ми пройшли. Ми, ми закінчили школу, ми закінчили університет. І ось момент, коли вже ректор, почесна комісія, всі сидять, всі гарні, урочиста обстановка, ти отримуєш диплом. І далі ну, в мене є диплом на руках. Що мені робити? От Як в цьому випадку бути вже випускником студентом? Но ну, я думаю, что это все зависит от того, на что настроен этот человек, или есть у него цель в жизни, да, или он э, мечтает о чем-то, или он, у него есть планы на взрослую жизнь, куда он пойдет работать куда он пойдет дальше, да, то есть и вот этот переход он действительно очень очень сложный психологически, эмоционально и на то, насколько сам человек готов к этому, да, насколько у него, я опять же, повторюсь, есть цель куда он пойдет с этим дипломом, чего он хочет от этой жизни. То есть это должно быть внутри. Если вы знаете, Леся, что чего вы хотите, да, вот вы получили диплом, да, у вас есть цель, куда вы дальше, да, что бы вы хотели для себя, и вы идете к этой цели. Вам будет, возможно, трудно, возможно, у вас будут какие-то препятствия, да, но вы знаете, что какие бы препятствия ни были, вы сможете их преодолеть, потому что вы хотите быть ведущей, да, или вы хотите там быть журналистом, да, и вы идете к этой цели. Останнє запитання, який стрес все таки більший стрес випускника школяра, якого напередодні він знає попереду, точніше, попереду ще вступні іспити, 5 років навчання. От він це знає. Він найближчі 5-6 років він вже бачить більш-менш собі уявляє. І чи стрес людини, яка завершує навчання вже в університеті, перед нею весь світ відкритий, і вона не знає, що робити? і і так хочу бути, і так хочу бути. Буває ж таке, що діти закінчують, діти вже дорослі люди, закінчують університети і кажуть, я хочу зразу бути головним бухгалтером, мене не волнує, 10 тисяч зарплатня. Бувають такі, що стануть: ну, добре, я бухгалтер, все, я навчилася, я хочу рахувати, сидіти в комп'ютері, циферки складати, в кого стрес більший? Ну, тут трудно, опять же, сказать так однозначно. Я думаю, что, опять же, зависит индивидуально от каждого человека, от ребенка, от взрослого уже студента, скажем так, да. Зависит от самооценки, скорее всего, да. То есть я хотела бы сказать, что высокая самооценка плохо, низкая самооценка тоже плохо, да. То есть где-то мы должны быть посерединке, мы точно должны знать что мы способны в этой жизни делать, да, на что мы способны, к чему нам хочется двигаться, и мы можем, имеем внутри эту силу да, достичь этой цели. И или мы встанем и будем мечтать о том, что мы вот тут закончили, и нас сразу главным бухгалтером возьмут и сразу 10 тысяч дадут, и будем сидеть 10 лет дома и ждать, когда это нам предложение придет, да, то есть это что так не, или сидеть дома, да, и ждать, когда же придет работодатель ко мне домой, постучится мне в дверь и скажет, ну пошлите, пошлите, Маруся, будете работать у меня, мне вы нужны, да, то есть вы понимаете, о чем я, то есть человек должен приложить усилия, да, должен иметь опять же цель, я думаю, что э, нельзя так сказать, кто больше стресс получает. Все, я же говорю, зависит от э, такой эмоциональной зрелости, психологической, от поддержки. И тогда мы можем преодолевать любой стресс в жизни. Тобто, соответственно, до каждой людины да. э, особистый подход, да. и в каждом это настолько индивидуально, что под одну Ребёнку, один да, это все. Да. Не Но не в основном, основном все-таки, в большинстве случаев да, из там 30 человек очень большой процент проходит этот стресс, знает, куда им дальше идти, могут потеряться в жизни, но тогда опять же, нужна как, они должны быть уверены, что есть в жизни поддержка, есть в жизни люди, которые в этот трудный момент будут рядом, да, возможно, скажут, что, да, ты сегодня, ну, как бы, вот в таком э, плохом состоянии, да, у тебя там, я не знаю, неудача за неудачей, да, но если это будет поддержка, он выберется, человек из этой, из этой неудачи, да, и пойдет дальше. А если будут говорить, вот, ты неудачник там, да, ты, у тебя ничего в жизни не получается, да, ты как был там двоечником, так и остался, да, Естественно, что человек сделает? Он никогда в жизни, да, не продвинется никуда, он будет э, внутри себя не уверен в себе, да, вот, ну, я, я бы так сказала, то есть… Что вы можете на останок побажати выпускникам? неважливо, не чи это школа, uh -huh. чи это университет, чи это дитячий садок, навіть Пожелаю всем выпускникам и всем их родителям, чтобы они друг друга поддерживали в этих сложных периодах перехода и из одной ну из одной жизни в другую, скажем так, да. Никакая бы она ни была или это со школы в университет или с университета во взрослую жизнь. Быть рядом, говорить, что вы всегда можете поддержать своих детей, детям быть более, ну, более доверять своим родителям, и тогда вместе вся семья может преодолеть любой стресс, смогут выйти из любой трудной ситуации, и этот стресс никогда не оставит никаких следов в жизни, в эмоционально-в психологической жизни этого человека, ребенка и студента. Дякуємо вам за цікаву розмову. Друзі, дякуємо вам, що залишалися ці кілька хвилин з нами До щастя, без реклами цього разу вже що вам хочеться сказати. Вчіться, готуйтеся до екзаменів, готуйтеся до дорослого життя, і нехай у нас все буде добре. До побачення!